Не волнуйся, Борька, мы тебе поможем. Да, Борька, врач Даша всегда помогает своим друзьям. Я придумала. Я чихаю, когда у меня простуда. У тебя простуда, Борька? Нет, я отлично себя чувствую, только все время чихаю. А я чихаю, когда у меня аллергия. Да, Борька, возможно, у тебя аллергия на что-то в твоем домике. Давайте посмотрим, что заставляет Борьку чихать. Борька, ты чихаешь из-за пуховой подушки? Нет, это аллергия не на пух. Может быть, ты чихаешь из-за сена? Нет, не из-за сена. Ты чихаешь из-за цветов? Ачи, ачи, ачи. Да, у Борьки аллергия на что? На цветок, верно. У Борьки аллергия на цветок. Этот цветок мне принесли сегодня. Из-за него у тебя насморк. Я уберу цветок подальше. Противный насморк прошел. А вот и леденец с наклейкой, чтобы забыть о насморке. Обожаю леденцы. Ура! Наклейка с медвежонком. Спасибо, башмачок. Спасибо, Даша. Спасибо, что